Всем привет, я Элка Микс, и кажется, в этом углу чего-то не хватает. Короче, в этом углу не хватает теплого, уютного новогоднего камина. И сегодня в этом видео я покажу, как делать камин. Это видео будет состоять из маленьких DIY, как сделать решетку на камин, как сделать кирпичики на камин, как... И самое главное, мы будем делать угли. Да, буду рассказывать самое интересное. Смотрите видео до конца и сами все увидите. Надеюсь, вы захотите сделать DIY. Поехали! Какой камин у меня получился. Сейчас нужно приклеить эту штуку вот сюда. Сейчас мы займемся декорацией нашего камина. Рисовала такой вот рисунок. Это как бы будет огнем. Еще нужно камин обделать кассетоновыми плинтусами. Мы сейчас плинтус приклеим вот сюда. Таким образом я приклеила кассетоны. У меня не было специального клея, поэтому я приклеила обычным клеем ПВА. Так как клей ПВА долго держать устают руки, я его прибила гвоздиками. Да-да, гвоздиками. Я гвоздики зашпаклюю. У меня есть гипсовая белая шпаклевка, и мы сейчас будем делать на камине кирпичики. Емкость, в которой мы будем разводить шпаклевку, и ложка. И вот эта штука, шпатель. Нужно наносить быстро, потому что он быстро застывает. Я наношу мазками. Шпажка получилась затонкая, и я хочу сделать кирпичики расстояние немножко шире. Я взяла карандаш. Что у меня получилось. И вот эти вот все полосочки я закрашу бордовым цветом. Это все будет закрашиваться черным цветом. И чтобы не выделялся квадрат, я сделала вот такие вот надрезы. Как огонь.
Я приклею только края, потому что бумага после рисунка становится волнистой, и на самом деле огонь будет смотреть более естественно. Ну вот, я сейчас дамажу, и это все нужно будет приклеивать. Вот что у нас получилось. Сейчас самое интересное. Сейчас мы будем делать угли. Их я буду делать из бутылки от кваса. Вы можете взять там бутылку, главное, чтобы она была коричневого цвета. Мы будем ее разрезать на квадратики. И сейчас нужно в этом отверстии вот так вот ее разделить. Эту штучку тоже, не выбрасывайте. Она нам тоже понадобится. Мы обрежем уголки. У меня получились вот такие вот. Начнем с маленьких. Они сами очень хорошо загибаются. Вот может получиться вот такой вот уголечек. Вот такие вот угли у нас получились. И сейчас мы будем их склеивать. Что у нас получилось? Вот такие вот уголечки. Я их приклеила друг на друга. Конечно, можно просто положить. И вот наши огуречки. Мы их сейчас сложим в маленькую кучку и спрячем углями. Вот у нас получились вот такие вот угли. Сейчас мы их включим. Раз, два, три, камин горит. Сейчас мы лапки тут положим. Вот у нас получился вот такой вот камин. Мы украсили его эльфиками, лапками, там на лапки шарики, шишки, ленточки, бусы, свечки, которые мы делали, и сами угли в камине. Вот получился такой новогодний красивый камин. И чтобы он выглядел по-настоящему, я еще взяла на колонку, скачала треск камина и вуаля!
получился по-настоящему новогодний и теплый камин. Ой, здесь даже очень тепло! Классно. Серьезно теплый. Ну как, вы уже почувствовали Новый год? Если нет, то обязательно сделайте такой камин. Или если у вас есть камин, то украшайте его. Главное, чтобы было новогоднее настроение. Ну все, если вам понравилось это видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем новогоднего настроения, удачи и всем пока-пока!